Nee, <соснеграждане> ну, Мое мнение, да. что лучшее место для установки этого, а, ну, хоть вот этого, хоть вот, наружный ну, блок, в принципе, а вот если внутренний блок брать, это в котельный, там где уже ну, раз, да. разводка есть по, ну, по всему дому. Чем ближе он будет к месту а, чем разводки, чем... тем меньше будет дополнительных да. материалов. Да. Еще вопрос: в парке там с газовым котлом, с твердотопом, они работают? Работают. С чем, с чем угодно, с любой системой отопления она будет работать. Мы условно можем взять бак косвенного нагрева на два змеевика, на два теплообменника. Mm -hmm. Под один мы подключаем тепловой насос, под другой газовый котел, твердотоп или что угодно. То есть какая-то еще прибыла должна быть дополнительная, если две ну, системы конечно, в да. одной. Ну, их надо как-то объединить, но в основном это просто берется бак, зиматика, Не, ну я просто и... думал, вот то, что у меня в голове было, ну, типа, вот как бы вход-выход, и угу. там дальше еще на этой линии, ну, вот, как инвертора, в принципе, параллель, да, угу. тут цепляется, Что по, это, по, по этому выходу еще, типа, одна какая-то система, и дальше пошло уже. И, и типа они вот параллельно. Не, ну можно попробовать через трехходовый клапан это все подключить. Как бы там это больше вопрос к монтажникам, я думаю. Угу. Ну, в принципе, все ясно. Отримати консультацію по тепловим насосам можна в нашій компанії по номеру в описі відео.